Еще. Еще. Еще разок. Да нет, Лех, не слышу я по турбине ничего. Визгейт дребезжит, но по турбине ничего не слышу. То, что она не сбрасывает обороты, это что-то, так не должно быть, по крайней мере. А вы только турбинами? Да, только турбинами. Сейчас, давайте заглушим. Задевать турбина не может по той причине, что она вращается 100 с лишним тысяч оборотов в минуту. Понимаете, при таких оборотах, если она один раз заденет, все. Да, вариантов у нее нету. Сейчас посмотрим. Ну, здесь у вас японская турбина, ИХИ стоит, ну, к ним вообще претензий как бы очень-очень мало. А это вообще ничего для нее. Вот 1 570 000. Не, ну бывают, конечно, случаи, что что-то там забывают, оставляют. Лех, может, снимем впуск пока? Я сейчас почитаю пока, да. Давай глянем, конечно, что там происходит. Ну, не вижу я по турбине, вижу только переобогащение смеси. Такое ощущение, что ну, воздуха действительно не хватает. И может не хватать из-за каких-то утечек. Так. Компьютерная диагностика. Так, заслонка, промывка. Поменяли прокладку впускного коллектора. Дроссельный. Еще очиститель спрей-агрегата 500 мл. Вот претензия. Требуется ремонт или замена турбины, да, они написали. Ну, да, но при этом, да, но при этом никаких претензий к ней, ну, ошибок не написали, поэтому... Визгейт, нет, здесь нет байпаса, это же 1.2, да, он тут управляется чисто электронно. Здесь байпасного клапана нету. Ну, это 1.2, как бы потребление небольшое, турбинка небольшая, поэтому здесь хватает актуатора Визгейта, чтобы... А услышал, что успеть. да? Да тут бринчит 1.2. Вот. Сам по себе? Ну, конечно, что-то с ним не так. Что-то с ним не то. Так, Коль, заведи, пожалуйста, еще. Газани. Еще? Еще? Еще разок. Еще раз. Где-то высекает. Бензином пахнет прям невыносимо. Когда она заглохла, и вчера я ее гонял, не заводилась из-за этого. Что-то И масло понюхали, и масло бензином. бензином пахнет. Это причем прям запах вот такой, что где-то прям как тут. Я 98 представляю. Да это как бы... И самое что интересное, сапун сухой. Вообще сухой. Сухой. Такого быть не может. Я вот тоже так думаю. Чего они эту трубку не попали на место? Так,
Почему они так ее одели? Посмотри, на нем ни капли масла нет. На трубке вообще. Тише, тише, аккуратнее. И там-то, ты знаешь, как бы... Что не бывает? Обычно же вот этот шланг, он весь в масле. Есть. Скорее всего, вот этот клапан может. Ёп. Ну, я думаю, да. Что это такое? Ну, это все к вентиляции относится. Странно, видишь, здесь какая-то гарь, но масла нету. И трубка сухая. Может, он забитый? При таком пробеге, вот это все должно быть прям... В масле. Причем как будто купали. А здесь не... Вам же недавно, да, прям буквально меняли, да, там прокладки, вот этот коллектор, там что снимали? Вот про это я не знаю. Нет, Да, вчера. вчера? Вчера не снимали, ставили А что, они не прокладки мыли все. ничего или... Ну они спреем каким-то побрызгали, там продули воздухом. Вот это они снимали вчера? Да, вот это было снято. А сколько вы уже проехали? Тут 5-7. Нет, после вчерашнего. Вот вчерашний, ну вот до вас сейчас 9, Короче, 10 километров. ну не больше 20 километров. Не больше. Но бензином пахнет, где-то утечка бензина. Они говорят, что масло. Оба. Оно на холостых подпрыгивает. То есть вентиляции нету вообще. А давай дифференциалку. Так а какой хотя, да. смысл? Эта бензинка, она должна сейчас на холостых выкачивать. Ну, а там два. А Голь, газани, ну-ка. Чуть-чуть. Оба. Ну-ка еще. Еще. Там нет вентиляции. Так я говорю, все, хватит. У вас нету вентиляции картера, то есть вообще. Но Я знаю, должна быть. А как? Почему? на бензинках должен быть минус однозначно, то есть сразу. При заведенном двигателе должно быть минус где-то, ну вот в вашем случае где-то 35 миллибар, да, ну вот где-то 30-35. Ну, понятно, да, у вас плюс идет постоянный, то есть такого я не видел. Это первое. Второе, вот здесь, в турбине, да, вот после этого клапана, как правило, масло будет обязательно. Ну, это, да, это как бы свойство любого автомобиля, скажем так, нового, старого, неважно. Какая-то замасливаемость должна быть. У вас там сухо, как в пустыне. То есть, соответственно, я так думаю, что вот этот клапан, это клапан, это не просто уголок. Там стоит, ну, определенный это. Я так думаю, он либо закис, либо ему пришел, ну, маленький, да. Потому что, ну, вот этого быть не должно. Поэтому у вас масло сейчас, понимаете, на бензинке, когда на холостых она работает, да, у нее вот эту крышку практически даже невозможно открыть, то есть ее присасывает туда. А у вас, я открыл ее, она, ну, выплевывает, ну, соответственно, и прибор плюс показывает всегда. Вот. То есть я так думаю, что, скорее всего, ошибок нет. Ну, там есть по переобогащению, но так чувствуется, бензином прям несет, то есть бензин льется ручьем. Вот. Все-таки, я не знаю, связано это с бензином или нет, как бы, как это объяснить, ну, вентиляция. Ну, скорее всего, наверное, потому что выхлоп у вас, получается, никуда не выходит, то есть он весь там остается. Я понял, вентиляция картера нет, да? Да. А это самое, а в чем причина может быть? Катализатор Катализатор? забитый. Из-за него, да? Ну, и с этого клапана, раз масла нет, начинать надо с него, ну, как бы, потому что... Это не будете делать, да? Да, как бы, не, ну, Коль, я просто не знаю, как у нас там по времени, ну, это же надо все заказывать, у нас просто нету таких частей. У нас, что касается турбины, то как бы все есть, а что касается остального, это только если заказать и переставить, но я думаю, это в любом другом сервисе, в принципе, могут сделать. Но просто желательно, чтобы у них был прибор, чтобы они проверили до и после вот разряжения. Советы не дадите, куда именно? Ну, вот в этом, про который говорю. Не дадим.
Не очень они, да? Советов Ну, я не знаю, может, наши ваговские вот эти вот, ну, ВАГ-сервис. ВАГ-сервис, вот, Московский, да, которые щас, да, где-нибудь эти, тут рядышком. ну, наши ребята, вот, которые там спроси, Игорь скажет тебе или Дима там, они чисто занимаются, ну, такие ответственные, ну, мы с ними давно просто работаем, они как бы, по крайней мере, они нам позвонят и спросят, что делать, если они сами не поймут, ну, Вот это было бы здорово. да. Если вы поняли причину, чтобы они так... Ну, пока я причину не... Ну, я вижу одну причину точно. То есть вот так быть не должно в бензиновом двигателе. То есть то, что у вас брякает чуть-чуть визгейт, это как бы понятно, это стандартная ситуация для 1.2. Это как бы все лечится, но пока ошибок у вас нету. То есть пока ездить, двигаться, ну, можно. То есть это уже к нам потом, если уже будет ошибка. Вот. А до этого момента надо устранить вот этот случай обязательно. А вот когда сильно газовали, так, цыканье такое звонкое было, это с турбины, да? Вот их вот это... Ну, надо- потом вот это вот такой сброс Не, как вот бы, именно или... звонкое какое-то... Ну, это это вот визгейт, Это дребезжит, визгейт. это уже выработка визгейта, понятно. Но поскольку у вас здесь стоит электронный модуль, то есть он начинает ошибку выдавать, но только когда уже у него кончается диапазон. Ну, то есть там постепенно вырабатывается. Это вот такой клапан, вот на турбинке вот такой клапан. И когда он, значит, потихоньку его начинает уже, ну, выработка металла там начинает стираться, втулка и все, то есть, соответственно, у него вот этот ход увеличивается. И электронный модуль, который управляет вот этим визгейтом, он это все, ну, понимает. И вот когда доходит до определенного момента, то есть когда он уже не может его закрывать, ну, то есть там по напряжению, там стоит датчик положения. Вот. И когда он смотрит по датчику, что он уже как бы на грани, он начинает выдавать ошибку EPC, загорается, EPC такая на этом, и, соответственно, значок двигателя загорается, то есть требуется обслуживание. У вас пока такого нет, то есть да, он уже дребезжит, он уже как бы выработался, но еще как бы, ну, ездить можно, то есть, да, мы ж не в Англии, откуда мы знаем, ну, то есть делать надо однозначно, ну, просто там уже это на ваше усмотрение, как бы, если пока ошибок нет, ну, зачем трогать, скажем так, то, что работает. Не мешайте машине работать, да, но... Да. Так, короче, катализатор проверить, избавляться от картерных От газов. картерных газов, клапан ну, проверить, начать проверить с клапана, да, поменять. Этот клапан, потом тот, который... А тормоза у вас как бы мягкие, нет, или жестковатые все-таки? Жестковатые. Вот, тормоза жестковатые, видишь? Я заметил. Что-то там не создается разрежение, вакуума нету в вакуума. выпускном коллекторе. То есть надо обязательно начинать проверку. Это Вот. решаемая Стой. вообще вещь. Да, конечно, все, ну, это железка, господи. Ну, тем более Volkswagen, по-моему, там... Я в интернете посмотрел, турбина там новая под 100 тысяч. Турбина у вас еще... Пенсионер, репу начал читать, думаю, что делать. И тут в рекламе увидел, нашел у вас. Думаю, Турбина здесь, я говорю, как правило, ИХИ турбины, да, ну, японские, да, это самое лучшее, что есть, ну, можно сказать. Вот. Поэтому, ну, повреждения я по ним, ну, только если кто-то что-то уронил туда, скажем так, сломать ее, ну, это если, говорю, что-то засунуть, отвертку, например, да, во время Ну, вращения. скажем так, от внешних факторов, от Да. внешнего воздействия, как Да. правило. Ну, масло кто-то прошляпил, такое тоже бывало. Но это, говорю, это такой очень редкий случай, потому что ВАГ довольно информативная машина, она всегда и на панели напишет, что у вас не хватает масла там, или, ну, что-то это. Ну, то есть это очень, как бы, повреждения такие. Да, здесь вот вырабатывается управление турбиной, это вот визгейт, скажем так. Но, как правило, я турбину всегда делю на две части. То есть сам турбокомпрессор и управление турбокомпрессором. Вот, поэтому вот в данном случае зачастую страдает управление турбокомпрессором. В 90% там, процентов случаях. И в 10% случаях только сама турбина выходит из а строя. вы пошлете меня сейчас конкретным ребятам, вы Сейчас все там, вот Николай сейчас все вам напишет, все там это, да. И если что, говорю, они нам позвонят, мы, вот еще соответственно. консультация большая. Мне один там у них, видимо, хороший знаток лекцию прочитал, я не то масло заливаю, говорит, сказал мне двигатель. Я Ну, Стровом залил сейчас мобил, он говорит, да марка ни при чем, он какие-то там параметры говорил, а мои мозги уже... да, понятно. На самом деле, знаете, ну, это тоже сугубо мое мнение, да, льют с одной бочки сейчас, по-моему, все. Ну, как бы так вот. То есть хорошее масло, ну, наверное, в Финляндии, может быть, есть там вот.
Ну, если оно действительно сделано там, то есть, скажем так. А, по-моему, все, что касается наших, то, что привозят, ну, как сказать, хороший, плохой тоже, тут не знаю. Я мобил лью всю жизнь, у меня пробег небольшой, всего 500 тысяч, как бы, пока еще, ну, обкатку прошел, да. Ну, дизель, ему как бы это немножко не так, да. Поэтому я лью вот мобил, да, вот как я ее там купил в 300 тысяч, вот 200 тысяч я заливаю мобил. Как бы это все такое, знаете, да, то, что там по коэффициентам не совпадает. Многие тоже немножко не понимают, чем там 5, 43, там 50, ну, всякие вот эти вот коэффициенты, там 5,30 точнее, вот это вот. Я как бы знаю одно, что это просто регион. То есть вот 5,30 это северный регион, скажем так. Вот, да, то, что они пишут, вот там W, 5W30, это северный регион, то есть, значит, 5 это типа к морозу ближе, ну, лучше заводиться в мороз, ну, как бы вязкость у него поменьше, пожиже оно, вот. А 30 это, скажем так, что у нас нету здесь жары, как в Африке, то есть, и он спокойно выдерживает, вот. Если где-то в Краснодаре, там, то, допустим, там можно 10-40, допустим, заливать. В Крым. Ну, поэтому я всегда заливаю 5,40, чтобы можно было съездить куда-то в тепло. То есть вот беру диапазон вот такой вот, то есть 5,40 и как бы от того, что масло там другое, ну, я сомневаюсь, что из-за этого что-то будет там зависеть. Рекламные с точки зрения даже можно. Да, это просто. Так что так, пока, в общем, к ребятам решать вот эту проблему. Бальзам на Майрана, катализатор это дорогая штука, да? Катализатор это больно, да, но, как правило, у нас его никто не меняет, его в основном выбивают, выкидывают и, ну, ставят обманку, так скажем, так все. А работает как? Вообще никак не. Это двигатель вам скажет спасибо. Вот деревья и птицы, да, вот те могут, конечно, поплакать, а двигатель вам только скажет спасибо огромное, что вы так сделали. Ну, а турбинка тогда вообще будет довольная на 100%. Вон.